Ребята, в этом выпуске вы увидите, что из себя представляет шутинг-рейндж, так называемое стрельбище под открытым небом. Хозяин каждой из этой машины имеет очень много стрелкового оружия. Кстати, вот сзади чувак, полбагажника, наверное, в траве. Траву курить можно, оружие разрешено. Многие люди не могут в себе это переключить, что какой-то там интернет, какой-то там YouTube может дать продажи, лиды и прочее. Вот вам живой пример в Америке, хотя я удивлен, что такое в Америке есть, но это есть. Ну как тебе, Саша? Это шикарно. Еще лучше пройтись там пешком, привезти туда своих детей. Thank you, guys. Thank you, guys. Выключи камеру, скажи. Ты какой счастливый. Уже говорил, я инвестировал в крипту вместе с фермами $30 000. Только он смог сегодня проспать поездку на винтодроме. Не такие уже американцы и добрые, как казалось бы, да? Ну что, заказала размер мне не тот. Мне такой сказал, я такой заказала. Я искал 8-й, фотографию прислал. В общем, ребята, всем привет. Идем менять, вернее, возвращать мои Тимберленды. Опять приехали в Аутлет. Настя на пафосе идет, потому что ее Тимберленды не надо возвращать, а мои надо. Я себе размер нормально Красотка. померила, в отличие от тебя. United States Post Office. Это почта. Что прикольного, здесь сразу присылается такой стикер, который вы наклеиваете, и возврат за счет продавца. И я сейчас закажу другой размер себе. За 3 дня приходит. Очень удобно то, что в Америке почти все товары люди заказывают по почте, потому что это быстро, удобно и всегда можно вернуть без всяких проблем. То есть приходит коробка, в которой уже есть наклейка на возврат всегда. И если вам не подошло, вы просто клеите, берете эту же коробку, клеите и возвращаете. Такой чек, можно отследить, где наша посылочка и когда, наверное, видите, total 0, то есть я ничего не заплатил, потому что за счет продавца. За 5 секунд все сделали. Очень удобно. Знакомились здесь с русскими ребятами, у которых целая коллекция пушек. Поэтому быть в Лос-Анджелесе и не пострелять, да вообще быть в Америке и не пострелять из разных пушек, это неправильно. Поэтому сейчас едем это срочно исправлять. Покажи, как тебе стрелять будет. А сейчас я покажу, как я буду стрелять. Давай. Очередная заправочка на $50. Кстати, вот сзади чувак, от него пахнет травой, у него, наверное, я не знаю, багажник, полбагажника, наверное, в траве. Кошмар. Ох уж это Америка. Траву курить можно, оружие разрешено. Причем говорят, что ФБРовцы очень легко выдают разрешение. За $500 можно купить Magnum. Настолько свободная страна. Хотя, мне кажется, не такая уж она и свободная. Поэтому, Настя, ты еще хочешь больше всего пострелять? С дробовика? Шотгана? Ребят, приехали мы покупать оружие. Это Паша. Паш, привет. Привет. Почем пушки? Есть ППШ, эхо войны. Да. О. Дает осечки примерно 50 на 50. Какие пульки. Интересно. Это, кстати, тренировочно. В смысле не стреляет? Но у них, видишь, этого нету. Капсуля? Запал. Да, они просто тренироваться. Зарядка, разрядка. Вот эта штука показывает, значит, что пуля в патроне. Пуля. Макс всегда пули в патроне носит. Ну, Макс, да. Ему положено. Максу можно. А мы вот так без. В Калифорнии, видишь, максимум только 10 пулек. То есть в другом штате тут можно было бы положить. Зарядить 20, но тут только 10. Непонятно, кстати, почему именно 10, да? Ну, какая разница, хватит и 3. Во-первых, 10, во-вторых, они могут быть только очередями, не можешь стрелять. Автоматическое оружие запрещено. Автоматическое, да. То есть даже если у тебя калаш, он тебя будет стрелять по одной. Sig Sauer. Что это? Чье это? Это австрийская. Это полицейские с такими ходят, да? Да, в том числе. Сколько, баксов 500 стоит? Этот, 500 самый дешевый глок стоит. А этот где-то 800. Стоил он 1049 баксов и на налоги 94. Итого $1149 49 центов. Дорого?
Или нет? Напишите в комментариях, как считаете за такой пистолет. Все, кто в Counter-Strike играл, про эти пистолеты знаете. Прошло уже 5 месяцев, как я начал интересоваться криптовалютами, как собрал первые свои фермы. Так как у меня техническое образование, мне необходимо было понять, как это все работает, насколько это реально и возможно ли с этого что-то заработать. Я в свое время, 5 месяцев назад, биткоин купил по 3000, какую-то часть по 1800 даже удалось купить. И вот сейчас думаю, фиксировать прибыль, продавать, не продавать, то есть что с этим делать. Очень важно ваше мнение, насколько вам это интересно. И пишите, инвестируете ли вы в криптовалюту. Говорил, я инвестировал в крипту вместе с фермами $30 000. У меня появилась часть монет, которые я пытаюсь торговать ими на бирже. Пока у меня не очень удачно получается, хотя я все равно в прибыли, но хотелось бы получать какие-то сигналы, знать, в каком направлении двигаться от более успешных, более профессиональных людей. Поэтому я сейчас познакомился с Владом, он мой подписчик, он мне написал, что занимается уже достаточно долго всеми этими темами. В общем, он все сам вам сейчас расскажет и, я надеюсь, покажет. Влад, здорово. Привет. Каким образом ты попал в Америку, то есть, и сколько ты лет здесь живешь, то есть, и вообще откуда ты? Я сам родом из Украины, из города Чернигова. Приехал сюда 5 лет назад студентом. Учился 1,5 года примерно. Мне еще осталось где-то год доучиться. Вот, но в принципе я подсчитал, семестр стоит, грубо говоря, 8-9 тысяч долларов обучение здесь, да. На PhD это еще 4 года надо учиться. Всю жизнь учиться, короче, и Да. тратить на это деньги. И ты на это, получается, не работаешь и постоянно только тратишь. А где ты деньги взял? Хорошо, значит, смотри, я работал в центре кинологическом, значит, и у меня там собак в основном я тренировал по взрывчатке, и ко мне часто всякие мажоры приезжали, там, научи мою собаку, тому научи всяким прикольно. финтам, да. То есть, получается, ты Ну, уже... машину продал. Ну, ты уже, короче, бизнес в тебе Да. просыпался. А сколько тебе лет тогда было? 21-22. 21. Да. Как ты с документами решил вопрос? То есть... Значит, смотри, по документам, когда я сюда попал, учился, у меня было F1, то есть студенческая виза. Подал заявление, чтобы мне дали еще рабочее разрешение, потому что, типа, мол, сложно себя финансировать. Да, в стране жопа, поэтому Да, тебе да. дали разрешение, чтобы Да. ты мог работать. Да. Ты пошел работать на лесопилку, Да, вот первое, самое, что у меня было, первое это лесопилки. Я посмотрю, значит, тема какая есть. Эти ребята, которые пилят деревья, они, грубо говоря, вот, они их распиливают на дрова, и потом они на такую кучу все сваливают. И потом, если кто-то там едет вдоль трассы, видит эту кучу, они могут останавливаться, купить у них дрова. Я думаю, так, это что-то хреново, надо, здесь бизнесом пахнет. Захожу, значит, пишу, продаю дрова, типа грузовик за $300. За первый день там 4 сообщения приходят. Ну и так пошло-поехало. В общем, ты воспользовался тем, что хозяин лесопилки не понимал, что такое логистика и что такое Да. интернет, грубо Да, говоря. да. Вот, ребят, первый вам полезный совет. Очень много еще бизнесов, не говоря же о современной Америке, да, хотя здесь интернет очень распространен. Также в России, в Украине, Казахстане, да где угодно, всегда есть компании, которые не понимают, что такое онлайн. Они не понимают, что такое интернет и какие там возможности. Даже я со своим каналом, у меня там 900 тысяч подписчиков, я прихожу на выставки, допустим, которые рыболовные там и прочее. Я предлагаю, ребят, давайте я вам сделаю там рекламу и прочее. Люди говорят, да нам не нужна реклама. Я говорю, а что вы на выставке, сколько мест стоит? Там, да, 200 тысяч рублей. А зачем вы платите за место 200 штук рублей? Приезжаете на выставку за билеты, за проживание в отеле, если вам не нужна реклама. Многие люди не могут в себе это переключить, что какой-то там интернет, какой-то там YouTube, какой-то там Instagram, какой-то там Telegram может дать какую-то информацию, может дать продажи, лиды и прочее. Всегда это учитывайте, потому что это очень крутая вещь. Вот вам живой пример в Америке. Хотя я удивлен, что такое в Америке есть, но это круто. А сколько это лет было? 3 года назад, да, получается? 4. Значит, дальше что я делаю? Всего $80. $80 трачу на Facebook рекламу, таргет категория. Мы за полгода я охват, то есть всего там городок небольшой, где-то 100 тысяч человек. То есть, ну, примерно полностью охватил весь городок. И уже получил клиентов постоянных. Да, то есть постоянно клиенты, в основном, кстати, богатые клиенты были. Так, хорошо, дальше. Ты решил куда-то переехать или что-то? Нет, у меня работа подвернулась еще, это была моя следующая работа. Там фирма есть одна, она из Вирджинии, и они занимаются background check. Вот так выглядит парковка. Хозяин каждой из этой машины имеет очень много стрелкового оружия. Можно что, пострелять, да, или купить? Купить дешевле, чем в контре. Серьезно? За $269?
Можно деревянные оружия купить. Деревянный калаш соберите. Нормальная тема. Моя тема, да? Смотрите, какие билеты. Вот, $6500 стоит. Ну, это какая-то коллекционная. Старинная, да? Не входить, живой огонь. Берем 50 патронов. Местного разлива, местного бренда. Да, и как это выглядит. Они сами их запаивают, кстати. Мелкая дробь. Ну-ка, да, я никогда не видела, как внутри патрона выглядит. 50 тарелок, 50 патронов, один шотган и $75 все А что это. здесь за безопасность? Total. Can I hold on to a Yeah. debit or credit card? Бери. Огромная. Бери. Walking, just keep this barrel straight up. If it closes, there's a tab. Try to get back down, okay? Бери, Настя. Не-не, я с такого стороны. Это от него синяк? Да, жилеты одевайте. But I'm taking you uptown tonight. Might have a little mud on my wheels, but they gonna shine with you up inside. В общем, ребят, я вас очень плохо слышу, надеюсь, вы меня хорошо. Burn it up like neon lights. Might have a little dirt on my boots, but we're gonna dance Я the боюсь. dust right Не знаю, off them tonight. Got a little dirt on my boots. 2, 3. Саша, как ты так? Я же на зайцев. Он на зайца же охотится. 2, 3. Еее! Baby, we can slip right out of that barroom door. And when I take you home, don't worry, babe, I'm gonna kick 'em off on the porch. Might have a little dirt on my boots, but I'm taking you uptown tonight. Might have a little mud on my wheels, but they're gonna shine with you up inside. Gonna hit the club. Вот рядом с нами стоит команда ребят, и они все время контролируют, если ты что-то делаешь не так, они сразу подходят и дают замечания. Got a little dirt on my boots. Покажи класс. Смотри, когда он вылетает, не торопись его сразу стрелять. Немножко, дай время себе прицелиться. Жми! Так, ладно, следующий, подожди. Подождите. Сейчас, погодите. Настя, она не сильная, я тебе объясняю. Я не стреляла. A little dirty dancing, a blue collar romancing. I can get cleaned up if you ask me, but I can only get so fancy. Got a little dirt on my boots, but Так, хорошо, дальше. Ты решил куда-то переехать или что? То есть... Нет, у меня работа подвернулась еще, это была моя следующая работа. Там фирма есть одна, она из Вирджинии. И они занимаются background check. Не знаю, как на русский перевести, то есть пробив информации про человека. Предположим, ситуация, да, вот я вот американский инвестор там, или из какой-то фирмы, ты из Москвы. Я хочу инвестировать в твою фирму. Понятно, там я могу про тебя найти какую-то информацию там официально, но мне надо знать, кто ты есть на самом деле. Финансовое положение, Финансовое положение, может, ты там в казино тратишься, то есть насколько тебе можно верить. Очень много рисков, и они хотят быть на 100% уверены, что этому человеку можно доверять. Поэтому они готовы заплатить деньги, чтобы ты все это... Да. Как пришел к крипте? Давай вот самое Да, интересное. хорошо. Значит, крипта, началось с моего друга, который ко мне в университете еще. Я слышу, конечно, про биткоин, но как бы так. Это когда было? 2015. В 15-м? Да, не 15, подожди секундочку, 14. 2014. Смотри, он подошел ко мне и говорит, давай там в ферму вложимся и так далее. Я говорю, слушай, ну я, если честно, не знаю, то есть я так зашел в Google, тогда еще не особо инфы было, поэтому. Вот, ну посмотрел, ну что-то такое. Я говорю, да ну нафиг, какая-то пирамида МММ очередная, ну в жопу. Потом, значит, в следующий раз биткоин уже был, я по ценам не помню, но примерно 1000 с чем-то долларов. Но я вместо того, чтобы ферму купить, я, значит, начал вкладывать в саму крипту. И моя первая покупка, это было меньше 1 цента, была такая монетка Shift. И она себе потихоньку росла, я думал так, ну если биток вырос, значит эта монетка выросла. И, кстати, оправдалась, вот в этом году она была 2,40. То есть в 240 раз я увеличил. А ты много купил? Не, на $800. Ну как, это нормально, если ты умножишь это на
Ну, $800 все на 200 умножить, это очень хорошо. Да. И сейчас ты конкретно занимаешься криптовалютой, Да, ICO, инвестированием, то есть Да, вот эти да. все То штуки. есть, ну, я еще, смотри, я как сделал, мне же деньги, которые подкопил, я же их практически не тратил. То есть я вообще там мог на дошираке каком-нибудь сидеть, но главное накопить, чтобы куда-то вложить. Мне просто вот эта тема вообще подперла. Самая лучшая тактика, которую я использую, это диверсификация рисков. Везде по чуть-чуть. Да, грубо везде по чуть-чуть. То есть есть, допустим, вот 80 тысяч, там 8 тысяч, там 8 тысяч. И смотри, как получается. Да, а ты в ICO вкладываешь? Да, что-нибудь? да, да. Сейчас начал в ICO вкладывать, да? Начал я с начала этого года. То есть я вкладывал практически все ICO, в которые я вкладывал, они успешно. Вот, Серьезно? Да, вот все. Круто. Какой максимальный заработок у тебя был, ну, вот на данный момент на ICO? В процентах? Купил по 3 цента. Ему... Mine, yeah. Thank you. Thank you. Appreciate it. Купил по 3%? По 3 цента, да. По 3 цента, а продал? Еще не продал, а уже $2. А, ну то есть вообще нормально. Этос называется монета. Тоже там мне 20 чем-то тысяч брал. Я просто боюсь ее сразу продавать, если я продам, да рынок обрушится. Ты можешь сейчас назвать какие-то, ну, допустим, парочку успешных проектов вот с ICO, в которые можно вложиться, вот на твой взгляд, что не скам, что... Потому что мои вот все друзья, кто этим занимается, они все говорят: Саня, мы в 20 ICO вкладываемся, из них 2 стреляют, все остальное скамы. Но нам хватает денег, то есть мы все равно зарабатываем. Это, ну, у тебя тактика, я понимаю, не такая, ты не в 20 вкладываешься. Нет, нет. Ты ее тщательно изучаешь, да? Да. А у тебя есть какие-то, вот давай подписчикам можем же рассказать, какие вот 2 проекта, на твой взгляд, которые не будут скам. Ну смотри, если это будет скам, тебя это найдут и ноги тебе ноги поломают. Просто вот интересно ради эксперимента назови какие-то два проекта, в которые вот можно прям... Я готов, допустим, $1000 в один, $1000 в другой. Даже давай побольше, даже давай там по $5000 я вложу. Хорошо, ну смотри, нет стопроцентных, во-первых, нету стопроцентных. Это понятно, что гарантий, если бы да. ты знал бы, что 100%, ты бы все сразу... Риск то есть, всегда есть, да, но да. при этом ты получаешь и доход сверхвысокий, Да. потому что всегда есть риск. Да, да, Это да, все да. понимают. Я надеюсь, вы понимаете, что, ребят, если какая-то черная-красная, да, то 50% зарабатываете, грубо Ну, говоря. смотри, неплохие проекты, которые недавно рассматривал, это Play to Live, это российский проект. Достаточно неплохая бизнес-модель. В чем заключается он? Там в основном упор идет на киберспорт. Есть еще очень много проектов. На самом деле я рассматриваю примерно от 4 до 10 проектов в день. То есть это занимает у меня примерно по... ну, на каждый проект по часу примерно. Ну не сильно же? Не, не сильно, неожиданно. Ну как не сильно? Сильно, но неожиданно. Фу, ну я теперь знаю, чего ожидать. Настя, ты должна стрелять, не целясь, просто примерно куда он летит. Как это? Вот так. Он же разлетается. Как в уток стреляешь, То да. есть он не прямой пулей. Настя, на Денде играла в уток стрелять, где собака еще такая... So fancy, got a little dirt on my boots, but I'm taking you uptown tonight. Might have a little mud on my wheels, but they gonna shine with you up inside. Gonna hit the club, gonna cut a rug, burn it up like neon lights. Might have a Вообще, ребят, на самом деле намного интереснее стрелять тогда, когда вам никто не считает, просто внезапно вылетает, вы просто ждете, как реально на охоте, а будто заяц убегает. Хорош вообще. Тебе больше нравится запускай? Моя функция нажимать кнопочку. Тетеньки приходят пострелять. Причем со своим стволом. Здесь это нормально. У нас бы сказали, что? Ну, представьте, да, хобби у женщины. Пойти с пистолет пострелять. Навыки свои улучшить. Ford F350. Огонь, тачка. Это что? Это большой пистолет. Это у вас. Это еще больше пистолет. Сколько у тебя видов вооружения? 3 пистолета и 1 шотган и 1. Вау. Это серьезно. Вот это огонь. Что это такое, как называется? Это Savage. Savage. Французская, что ли?
То есть ты просто купил и не знаешь даже, чья она? Да. Круто. А Понравился размер. просто понравился размер? Да. Сколько стоит такая винтовка? 1,5. Это она в таком виде или все отдельно еще докупать, типа прицелы? Прицел отдельно. Он стоит еще 1,5, да? 500? А нет никаких правил перевозки, что он у тебя сзади валяется в таком виде? Мне нужен кабель, наверное, чтобы был сюда. Кабеля нету. Что такое кабель? Ну, этот, замок. А. Ну, конечно, это не глиняная, а керамика. Офигеть. Да, а ты думала, как будто пластмасса, да? Ага. Короче, никого нет. еще Выбирай, что нравится. Дай-ка. Тут можно с их тоже стрелять, нет? Можно, нужно. Любые. Это специальная подставка под рулью. 50 баксов стоит. Покажи, какие. Some angry people you have there. Ну, нам дверь сейчас просрали. Knocking on the door. А вытащи одну пулю. Это Жесть. снаряд уже, скорее. А, она стреляет такими патронами. This one is Обалдеть. 458 and this one's 375. So they're for like elephants and rhinos, big game. Это Desert Eagle. Обалдеть. 50 миллиметров. О! Он огромный, тяжелый. Вот это да. Ты серьезно? Вот это да. Sweet and Wesson называется. Sweet and Wesson. Обалдеть. Магнум 460. От него отдача пипец, да? А? Руки отрывает, наверное? Ну, сейчас нет, посмотришь. Давай, покажи класс. That's it, we can do it? We're good to go? Yep, range stop. Давай. Йо! Ребят, смотрите, какая у нас винтовка есть. Настя, такой шмальнешь? Настя унесет вот туда. Я к стене. Лучше уйди. Сколько выстрел стоит такой? 10. $10? А сама винтовка? Да. 1007, наверное. Не, в аренду сколько взять ее стоит? А, ничего, просто за патроны платишь. А, прикольно. Не страшно тебе? Нет. Или ты уже стрелял с таких? Не стрелял? Эдик, нам страшно даже смотреть, а тебе страшно. Да. Ну, братан, держись. Не сильно, говорит, не сильно. Там реально патрон, снаряд вылетел. Ребят, просто посмотрите на это. О, попал. Как отдача? Отдача, кстати, не очень большая. Да? Ну, ветер, ветер. Ветер, тебе просто взрывная волна. Ребят, хочу вам еще одну очень интересную новость сообщить, что с 16 по 22 апреля мы собираем очень узкий круг людей, которые интересуются криптовалютой. То есть будут инвесторы, будут стартапы, ICO. И также будут очень много известных людей. Сейчас ведем переговоры с Виталиком Бутериным, в общем, со многими разными людьми, которые имеют огромный вес в криптоиндустрии. И мы все полетим на Мальдивы. У нас будет такой небольшой круиз на яхте, на котором мы уже делали один проект с блогерами. Мы сделаем ссылочку в описании. Переходите и оставляйте свои заявки. Если вы инвестор, либо если вы человек, которому необходимы инвестиции, у вас есть стартап свой, я думаю, что мы Влада туда позовем обязательно. Миша собирался поехать. Миш, поедешь? Конечно, поедем. В Мальдивах я не был, так что будет. Меня возьмешь.
Так, а мы без девочек же. Надо обязательно спросить. Я тоже интересуюсь криптой, мне уже это очень даже интересно. Куда инвестировать? Если бы вернуть 2 года назад, и я продала свой Мерседес, я бы сейчас биткоинов купила, отвечаю. Короче, слушай, Влад, а давай создадим Насте канал, дадим ей какую-нибудь сумму небольшую, и ты будешь ей советовать, куда инвестировать, и мы просто посмотрим, насколько это... Я просто видел, уже такие темы есть на него, но именно это будет твой подчиненный, так сказать. И мы небольшую сумму, допустим, там $1000 заведем, да, или там, и посмотрим, во что это превратится. Я думаю, за полгода хотя бы 8-5 раз можно умножить. Серьезно? Серьезно? Ну да. Короче, Влад, смотри, у тебя же есть свой телеграм-канал, будет свой телеграм-канал, соответственно, ты в своем будешь рассказывать в телеграме тоже об этом эксперименте. Мы будем у Насти рассказывать, а также у тебя еще YouTube-канал свой есть, да? Да, но я только пока что начал. Короче, ребят, мы все ссылки оставляем в описании, и давай мы вернемся к тому вопросу. Да. То есть на Влада, на Настю, там мы все, прям заходите в описание, там очень много полезных ссылок, все переходите. Кого что заинтересовало, туда и тыкнули, в общем. Влад, ты мне должен рассказать, куда мне сейчас инвестировать, допустим, по $5000 я хочу инвестировать в ICO. Какие сейчас нормальные? Ну вот смотри, хороший проект Travel Chain. Это о чем? Российский Travel Chain — это платформа, она основывается в основном на туристическом бизнесе и на дата-маркете. Ребят, многие из вас не знают, что когда вы делаете запрос в Гугле, вы что-то ищете, эту информацию покупает рекламодатель. То есть вы набираете, например, купить квадрокоптер. Тут же DJI выкупает тех людей, которые эти делали запросы, и вам показывается таргетинговая реклама. То есть в виде картиночки, типа, здесь квадрокоптеры дешевле, или там, купи квадрокоптер. На подсознательном уровне кликаешь на нее, ты же искал квадрокоптер, думаешь, о, слушай, и покупаешь. То есть таким образом двигают товары. Вот как раз здесь такая же схема работает примерно, да? Получается, вот это Travel Chain, что они предлагают? Они предлагают пользователям самим выбирать, кому продавать, и они за это получают реальные токены. Потому что фирма продает эту информацию рекламодателям, и ты не просто ее отдаешь, ты сам выбираешь, кому ее отдать. То есть такого нет, вот как сейчас вот в обычном интернете. То есть, соответственно, они договорятся со всеми ресторанами, со всеми бизнесменами, то есть со всей бизнес-тревел тематикой, да? Да. Что хотите получать информацию, да, вы должны заплатить часть непосредственно пользователю. Да, короче, ссылку на них оставим, ребят, сами посмотрите. Опять, как обычно, ссылка в описании. Будет очень много крутых, полезных ссылок. Короче, не знаю, может, ты скажете рекламы, но хочется делать такую рекламу, на которой вы можете заработать бабла. Так, а давай второй теперь. Что у нас второе? Да, значит, следующий ICO — это Play to Live. Они чем-то похожи на Twitch, то есть это тоже у них основная тема — это киберспорт и стриминг. Но у них, в отличие от Твича, 11 способов капитализации, то есть монетизация контента. То есть там и интерактивность будет выше, и можно зарабатывать, в принципе, не только тем, кто делает контент, но как бы те, кто смотрит и так далее. То есть там достаточно интересно. То есть будет... Смотрите, какая тема, насколько я это понимаю. То есть, вот вы смотрите стримы, допустим, людей на Твиче, на Ютубе, да, и вы донатите, то есть вы помогаете автору тем, что там сообщения можете прислать за деньги, там выделиться как-то и прочее, купить себе VIP-аккаунт. А здесь будет такая тема, что блокчейн будет давать заработок не только тому, кто стримит, а еще и тому, кто смотрит стримы. Напишите в комментах, у кого-нибудь было такое, что вы просто какую-то информацию случайно подчеркнули там на YouTube или в Гугле, и потом после этого открыли какой-то бизнес, какую-то, то есть удачную тему, на которую вы заработали денег? Очень интересно. Да, на телевидении, кстати, вообще ничего полезного в этом плане нет. Потому что... Телевидение тупо мозги засоряет. Да, потому что я про YouTube узнал, на самом деле, из того же YouTube. Я был подписан на канал Скимна Руслана. Вот, Руслан, привет. Я знаю, что ты меня смотришь. И он просто рассказал, как он монетизирует видео, как он... то есть я заливал просто на YouTube видео и не знал даже, что такое монетизация, как там на этом зарабатывать и прочее. Я просто смотрел его видео, где он вообще все четко рассказал, типа, от А до Я, что нужно сделать, на какую кнопку нажать. И начал, грубо говоря, уже более плотно этим заниматься, потому что понял, что можно не только там путешествовать и снимать, можно еще это превратить в такой небольшой бизнес, который сейчас вырос уже в рекламное агентство. Я не знала об этом. Да? Ну, вот. Поэтому в YouTube очень много интересной информации, ну и вообще в Гугле, черпать ее оттуда. Самая большая проблема крипты на данный момент — это ее ликвидность. То есть смотри, я могу накопить очень крупный капитал, допустим, образно говоря, $100 миллионов у меня есть в крипте. Хорошо, насколько реально это снять? То есть $100 миллионов, если у меня в Apple, допустим, в акциях Apple, Microsoft, это будет не намного легче снять. То есть, да, я заплатил налог, то есть все это провел красиво юридически.
а что с криптой. Если я захочу ликвидировать вот крупную сумму денег, Ты обрушишь рынок. во-первых, я брошу рынок, во-вторых, какой обменник мне столько денег? Вот реально, у какого обменника вот сейчас есть, Ни допустим, одного. вот капитализация рынка сейчас, да, там $500 миллиона. Реально, у какого обменника сейчас будет $1 миллиард вот так вот не кэшем? Ни у кого. Это такая же проблема, примерно как было вот в Америке в 20-х, 30-х, которая депрессия, когда один из банков тоже лопнул, и люди побежали в другие банки снимать. Почему? Потому что они услышали, что в этом банке денег нет, то есть они не выдают, все испугались, побежали. Поэтому в может другие. лопнуть и биткоин, да, грубо говоря? Абсолютно, то есть и проблема сейчас в ликвидности. Since we've no place to go, let it snow, let it snow. Oh, the weather outside. Ребята, в преддверии Нового года хотим вам дать немножко праздничного настроения, и поэтому мы приехали на улицу, которая очень сильно выделяется от других улиц, потому что здесь есть маршрут Санта-Клауса. Здесь каждый дом соревнуется с другим домом, кто у кого круче, у кого красивее, у кого больше огней, всевозможных украшений новогодних. Здесь реально как в Диснейленде. В общем, садитесь скорее, поехали, я вам все покажу. Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Саш, не хочешь после этого дачу свою только украсить? Саша, можешь помедленнее ехать? Вот когда подъезжаешь к дому, давай. Jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night. Упали буквы. Да, это кошмар, мы даже нереально объехать все. Куда вот ехать? Направо? Направо. Вон там какие-то дома большие. Ой, подарки, смотри, какие большие. You better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's coming to town. Ну как тебе, Саша? Это шикарно. Вот просто сходить туда погулять или Твой навигатор, твоя Оксана когда-нибудь заткнется, или она будет все время перебивать? просто проехаться на машине или еще лучше пройтись там пешком, привезти туда своих детей. Это очень круто, красиво. Американцы, у них это культура. Walt Disney, мультики, то есть все это отображается в украшении домов, и реально ты себя чувствуешь. Хотя на улице сейчас там 20 градусов температура, и тебе кажется, что ты где-то на Северном полюсе вместе с медведями и с Санта-Клаусом, и с Дедом Морозом, и с оленями. В общем, со всеми. Всем доброе утро. Приехали с 2 чемоданами, уезжаем с 3. Надеюсь, он сюда залезет вообще, в эту машину. В общем, еле-еле запихал сюда чемодан, он как раз ходит, но крышу уже не откроем. Автомобиль явно не для семейного использования. Чисто так покататься. Куда едем? Мне надо в навигаторе забить, куда ты едешь. Ты можешь сказать зрителям, куда ты едешь? За айфоном она едет. За айфоном, мама! Не смогла Настя удержаться. Почему Настя? Саша не смог удержаться, чтобы не подарить Насте айфон. С удовольствием бы не дарил. Серьезно? Зачем Ну давай не будем, значит, дарить. Серьезно? Да. Ты готова? Хочешь, я готова. Все, договорились. Every green light. I'm feeling all the good vibes. Вот так люди украшают свои машины. Feeling all the good. Смотрите, сегодня очереди нету здесь. Можно я потрогаю, Саша? Ты будешь брать или нет? У нас времени мало трогать. В смысле будешь? О чем мы сюда приехали? Ну давай, иди бери. Ну так мне же надо посмотреть черный и белый. SIM card, no. Тоже красивый. You just get the phone. Белый красивый. Все равно чехол будет надеть. SIM-free model or Yes, SIM-free. SIM-free? So we don't have We don't SIM-free have? models today. No. Окей. Надо ехать в этот, как он называется? За групп. За группу. Ха, айфонов нету. Та-ра-ра-та-та. Я знала, что
Да я знал, что их здесь нету. Я тебе сразу сказала. Да нигде нету. Вопросы из зала. Расскажи твой прогноз на биткоин в 2018 году. О, Это самый сложный вопрос. Ну давай на лето. Ну смотри, я часто делаю на своем канале теханализ, да, то есть я говорю людям, куда рост цен прогноз. Значит, я всегда говорю в две стороны. Если он падает, сколько, если он растет, сколько. Значит, при вот этом темпе, который сейчас есть, в принципе, к 2019 по моим подсчетам, $100 тысяч это не так уже и нереально. То есть, сами ребята посчитайте, с 1 цента до $1 это 100-кратный рост. Да? Дальше это уже тысячекратный, 10-100 тысячекратный. Для роста с 10 тысяч до 1 миллиона это 100-кратный рост всего остался. То есть это не так уже и невозможно. И, ребят, я запустил эти майнинг-фермы, 5 штук у меня, стоит 5 ригов. И, честно говоря, я бы, если бы знал, что это такой геморрой, то есть они постоянно то вылетают, то там охлаждение нужно, то перезагрузить их нужно. То есть я там мучаю, я нанял человека, плачу ему зарплату, чтобы он ходил, мне их ребутал там, когда у меня, ну, я, представляете, я сейчас в Америке, смотрю, ферма вылетела, думаю, ё-моё. А вылетела она 2 дня назад, а я что-то оповещение пропустил, ну, короче, 2 дня ферма не работала. То есть намного проще. И мне кажется, выгоднее сейчас не майнить, не создавать эти фермы, а просто инвестировать свои деньги либо в ICO, либо торговать на бирже. С торговлей, кстати, очень легко разобраться, ну, либо доверять свои деньги управлению. И третье, это как бы это около криптовая тема. То есть всегда любая индустрия, она строится не только на самой индустрии, Обслуживать, но и конечно. на сервисы, которые обслуживают. О чем я и говорю, да, то есть сейчас очень много появилась целая прослойка людей, которые поднялись и заработали огромные деньги. Вы можете заниматься для них услугами какими-то. Люди сейчас понимают, что такое банк, но они не понимают, что такое электронные деньги. Да. Для них бумажные деньги понятно, для них понятно, как бумажные деньги вкладываются, для них это понятно. Но для них непонятно, как работает вот эта система. Как создать кошелек, как... А, кстати, в Телеграме обучаете вот такими элементарными? Да, я, кстати, То есть готовлю курс. Да, меня многие спрашивают, как создать кошелек, где держать деньги, то есть как ответить на это. Я разобрался при помощи опять Ютуба и Гугла, то есть я просто форумы читал всякие иностранные, понимал. Лучше всего, смотри, это курс. То есть лучше всего, я считаю, в этом случае это просто готовить курс и продавать курс по маленькой цене. Вот я сейчас готовлю курс, который будет стоить всего $10. То есть я сниму видео, урок, как зайти от А до Я, как, допустим, зайти. Но он единственный, он на английском пока что, но, возможно, добавлю русские субтитры. И в чем как бы сама идея? Человек заходит, вот, как зайти на сайт, где купить, где продать, как провести первую трейдерскую операцию какую-то. Как ордер да, как заполнить ордер, как выставить стоп-лосс. Плечи и все. Да, то есть абсолютно, то есть вот этот весь базис человеку можно дать. И я считаю, допустим, я $10 за это всего. Почему? Потому что я хочу, допустим, покрыть этим широкую массу людей, для того, чтобы, во-первых, это привлекать новых игроков на рынок, соответственно, новые вливания, соответственно, это рост рынка, развитие рынка. Давай разыграем там первые 20 курсов бесплатно. Да. Мы сделаем в Телеграм-канале. Да. Мы там, то есть переходите. После выхода этого на видео, 3 дня. да, через 3 дня мы в Телеграм-канале напишем условия розыгрыша и вышлем. Может быть, даже те первые, кто в Телеграм-канал залетят, там мы вообще вышлем бесплатно эти курсы. Да. Если бы я сейчас знал, что он $10 стоит, я бы за это время, сколько я все это изучал, я бы заработал намного больше, чем это $10. То есть, ну, как бы думайте о том, сколько вы... Если вы, конечно, бездельник, сидите дома и ничего не делаете, у вас есть время свободного много, вы там студент, хотя вам надо учиться, но вместо, допустим, компьютерных игр вы начнете изучать сами, то, конечно, да, это лучше, что вы сами разберетесь, это тоже вас прокачает, но иногда проще купить курсы. Прокачай своего героя. Да. Вот. Спасибо тебе огромное, это было очень крутое интервью. Ребят, вы напишите обязательно в комментариях, насколько вам понравился Влад в плане человека, который дает какую-то информацию. Обязательно перейдите на все ссылки, кто-то где-то останется, кто-то просто какую-то информацию для себя почерпает. И пишите мне, главное, стоит ли проводить дальше такие интервью, находить людей в разных частях света, потому что... Не, я могу проводить такие интервью. Потому что я буду сейчас летать очень много куда и именно интересоваться блокчейн-технологиями, биткоинами и все, что с этим связано. Ребята, мы приехали в The Groove. Это очень красивое место, торговый центр. Здесь есть Apple Store. Мне кажется, это одно из самых
милых и красивых мест в Лос-Анджелесе, где можно приехать, погулять, вкусно покушать и просто классно провести время. Здесь даже днем очень красиво, а ночью вообще сумасшедшие. Ну, вы это уже все видели. Там олени прыгают, катается трамвай. Ребят, как думаете, Насте повезет в этот раз? Получит она свой iPhone. И при этом еще Игорь Рязанцев попросил ему тоже купить. Поэтому мне нужно 2. Вот он, Apple Store. Sorry, guys. Что скажешь, Настя? Thank you, guys. Thank you, guys. Выключи камеру, скажу. Я боюсь. Говори как есть. Смотри, какой я счастливый. Настя, любовь — это подарочки, да? Ребята, я боюсь выключать камеру. Пожалуйста, не уходите. Выключай камеру. Выключай. Пока у нас все так хорошо, все мило. Ну сейчас начнется пи***. Короче, ребята, быстрый мужской анбоксинг. Как думаете, что здесь внутри? На самом деле, это не я себе заказал, мне ребята попросили из Америки притащить. Вот, это ковер какой-то. Первый раз вообще такую штуку вижу. Я сразу могу сказать, что это отстой. Почему? Ну, потому что DJI надо покупать, а не какого-нибудь, которая вообще не знаю, что это за бренд. Хувер какой-то. Я не верю вообще в такие квадрокоптеры. Санта-Барбара? Да. Настя, тебе не интересен анбоксинг? Look this. Я жду, когда он закончится. А я видел дрон, он крутой. Пластиковые. Видишь, его можно так просто взять и раскрыть. Посмотрим, что тут еще есть. Пакетик вот такой, зарядка. Как это? Блок питания от телевизора. Слышишь? Вот фен, режим фена включился. Сань, ты что делаешь? Он, мне кажется, меня хочет прибить тайно. А как управлять им? Не знаю. Что ты сделал, чтобы он полетел? Думаешь, я знаю. О, вот он я. В общем, ребят, ну реально Чем по-детяти? детская игрушка, да, то есть в плане безопасности для детей это вещь прикольная, в принципе интересно. Я понял, он запоминает лицо владельца, как в айфоне вот так проводишь в кружочке, он запоминает лицо владельца и при помощи знаков определенных, например, вот так следуй за мной, вот так сделай фотографию, он будет делать ваши фотографии, следуя за вами. Но какие основные минусы? Во-первых, нет стабилизации, то есть видно, что подвес без стабилизации. Поиграться, да, для чего-то более серьезного. Нет. Всем доброе утро. Настя собирает чемодан. Потому что мы сегодня уезжаем. Куда? Домой. Самый прикол, ребят, то что Аэрофлот изменил расписание, и мы улетаем не в... Как я была рада этой новости утром. Мы улетаем не в 3 часа дня, а в 9 часов вечера. Как истинный американец, сидя на лестнице, записывает для вас блог. В общем, мы договорились с Мишей, который сдает в аренду тачки, и на них покатаемся, и заодно у нас в аэропорт проводит. Но я пока заливал видос, короче, провтыкал, и... В общем, мы договорились в 11, я только в 11 смог залить видос, поэтому я никуда не поехал. Все ради того, чтобы вы посмотрели выпуск вовремя. Дэн пришел меня провожать и подарил мне открывашку для бутылок в виде акулы. Thank you so much, Dan. Absolutely. Он говорит, я никуда не выхожу без открывашки бутылок. И я тоже теперь не буду никуда выходить. Классный сувенир. Смотрите, как мы запаковались. Здесь чемоданы, здесь чемодан. И здесь чемодан. Надо крышу закрыть, да? Да, и тогда на помимо. Это тебе не крузак. Куда бы еще один чемодан положить? Может, Насте на руки его дать? Да,
ребят, решили заехать позавтракать в стандартное американское кафе для завтраков. Сейчас покажу. Ну, здесь уже ланч Оно идет. не стандартное, но очень вкусное. Оно очень вкусное, но смотрите, какой здесь обед. Это суп с куриный с макаронами. Чипсы — это вместо хлеба. И был такой сэндвич. Стоит 9 баксов. А у тебя? Да, то же самое, мы с тобой одинаково взяли. Да, только ты еще Я взяла... еще блинчики взяла, потому что они здесь очень вкусные. В общем, расскажу вам за паркинг. Проще всего запарковаться, когда просто становишься возле выхода и смотришь, к какой машине идет чувак, и едешь за ним. Я сейчас одного проводил, а там стоит две женщины. Одна за рулем, вторая беременная. И я просто заеду за чуваком, он садится в машину, начинает выезжать, и она мне показывает, типа, go far away, ну, типа, убирайся. Я думаю, ну ладно, что, женщина беременная. Одна причем из машины выскочила, начала мне прикрывать дорогу, короче. Я думаю, ну, что, нервная, наверное, ну, беременные, все понятно, как бы, пусть ладно становится. Дальше еду, вижу, чувак показывает, типа, другому чуваку, что там кто-то выпарковывается. А я быстрее туда подъезжаю, и он мне такой, фак. Короче, не такие уже американцы и добрые, как казалось бы, да? Крайняя заправка этого крокодила. Жрет он, конечно, постоянно. Едем дальше. Ребята, вы не представляете, как мне охота домой улетать. Но дома нас ждет дача готовая. Мы едем ее принимать, там все работы завершены. Также мы нам новый аквариум склеили. Едем переселять пираний. Да еще у меня сестра родила. И у меня племянница. У нас племянница с Настей. Ее зовут Даша. Да? И мы едем ее нянчить. Что, ребят, вот мы и приехали. Отдаем тачку Мише. Миша, привет. Привет. Твой чемодан. Твой чемодан. Здорово. Как покатался на Авентадоре? Я хочу сказать, что Саша на самом деле самый крутой чувак, которого я когда-либо встречал, потому что только он смог сегодня проспать поездку на Авентадоре в аэропорт. Поэтому мы едем. Аэрофлот. Поэтому мы едем на Убере. Ты прокачал Саню. Поэтому мы едем на Убере, ребят, сейчас. Да, но самое плохое то, что сегодня улетает Александр Кондрашов с Настей. Анастасия. И теперь мы будем ждать, что следующего приезда твоего, и Да. тогда мы уже точно покатаемся. И все, кто приезжает в Лос-Анджелес в этом году, в следующем, зимой, летом, приезжайте, звоните, пишите, мы обязательно вас обеспечим самыми крутыми тачками в этом Да, городе. ребят, ссылку на Мишу оставляю в описании. И самое главное, звоните заранее, потому что у Миши постоянно какой-то за это самое. Мы не смогли взять за месяц. Мне пришлось, да, выдергивать машину, но даже при таком условии Саша не смог подъехать. Да. Вот, на этом у нас все. Спасибо, что смотрели выпуск. Всем удачи И пока!